まっすぐ立ってる人は非常にバランスが強いです。ですから立っても崩れません。でも重心が後ろに崩れると非常に弱い。ですから両方の手を使って相手の重心を崩すことができます。釣り手をよく動かして、私の場合は引き手はこの左右。そうすると小さな力で大丈夫です。それから奥を持っている人はこの手を動かすことになります。引き手は横に引きつける、そして手を動かす。この両手が動くことによって相手を崩す。そして大事なポイントは、かける時の足のつま先が伸びることが大事です。これはダメ、見えて。これでは弱い。かける前につま先が伸びる。そうすると、かる力が出ます。そして、投げる時には、思いっきり頭を下げます。頭を下げないと、ここまでしか行きません。でも頭を下げるとですから投げる時には両手を使いながら思いっきり頭を下げてやることが大事だと思います。それからもう一つ、肩甲骨のオーストラリア、この場合にはああいうふうに違ってこの膝を少し内側に持ってきて、そして自分の足をここにかけることが大事です。アイウッドの場合には、まっすぐ入ります。でも、肩甲骨の場合には、斜めに引きます。そうすることによって、相手は逃げれません。そして寄ってきて、
入ろうとすると相手は後ろに投げられないと思って体を前に向けます。ですから手だけ押すんです。そして相手を前に行くところに向きを上げてやる。そして支えるは押す。そして相手の気持ちを体を前に行くところにもう一回行きます。足はまっすぐじゃなくて足を回します。回すから軽く足を引く、ね、その時にこれはダメです。回す、手は下ろすと、手は下ろすだけど足は回してやると軽います。じゃあもう一回
내가 아직 온 지가 되지 못한 유저이 I don't try to solve him with 온 지가 돼. My main purpose is rising his leg. So just it's enough. One and two. Yeah. Very important, but not so easy. Point is, you know, Oji to change Uchimata, this way, push down. You pull down. Pull down, yeah? So, if I pull down his leg, his hand, his head will be down. Follow, yeah. So this position very weak for Uchimata. But many players try to pull him. This case, he will try to pull. With this. But like this, very difficult to pull. Very difficult. Impossible. If I pull, he will pull. Tini. So. Yeah. Already, yeah. He's prepared to be thrown. Yeah. Okay? Yeah. This point is it's very important. Important point. Yeah. But many players, yeah, take a full foot. Even though he understands, not pull. Yeah. Push down. No. But at Uchimata. Yeah. it's a serious mistake. Yeah. To say is easy, but to do is sometimes not easy. A bit not easy. Yeah, agree. Very, it looks easy, but even in Japan, I have taught many players push down. No. But they say yes, but pull. So, I try again, okay? And it was very useful for big prayer. So, for big prayers, for tall prayers, it's a bit difficult for them to keep balance with one leg. Yeah, I agree. So, two keep balance, they are strong. But one leg, head down, not very easy. So, maybe this will be. You need to shuffle. Circle. In this case, circle. Circle. No. And circle. This is good exercise too.
It's very good exercise for balance circling. Usually two step or three step? Enough. Enough. But for training? For training. It's good. Maybe it's not difficult, but yeah, repeat. Push down. Maybe push. Yeah. This important. This point. For it. Yeah. Is important. Show. Can you show when you are in ayutsu situation? Ayutsu. Лево на лево. Учимата. Usually I don't try Uchimata with Ayutsu. Never use? Not never, but mainly. Yeah, can. Well. So, Ayutsu? Sometimes. Always I try Ostwari. Ostwari, Ochigari, Sasaitsu combination. Yeah. Easy way because too short. In this case, convenient. Different Ochigari, or Ochigata. Show please. Ayutsu, your variation. In Ayutsu, Uchimata. This case, try. Never use it? Sometimes I use it. But now, can you show? try. From here, yeah. It's not easy to your break. Case. あの柔道で最も大切なことは大切な精神は戦う相手は敵じゃない相手がいるから自分を磨き高めることができるですから柔道では相手に対しての敬意尊敬を払うこのことは非常に大事です加納治五郎先生が柔道を今から125年前に作られましたけれどもこれは、人を作る教育の一つとして柔道を作られました我々も試合練習で非常に激しく戦います熱くなりますしかし試合でも練習でも終わった瞬間にカーッと熱くなっている自分をスッと抑えて相手に対してありがとうございましたという気持ちを持って礼をするこのことが柔道で非常に大事ですしこの精神がなければただ相手を敵と見なして相手をやっつければいいこれは形は柔道であっても心は柔道ではないとこう思ってますですから柔道は人を作るスポーツであるその一番の基本は相手を尊重するどんなに熱くやってもどんなにカッカしても練習が終わった時試合が終わった瞬間にその自分の気持ちをスーッと沈めていくこれは人生でも非常に役に立つとそう思いますいくら柔道が強くてもその気持ちを持てない人は人間としてはまだまだ成長が足りてない私はそういうふうに見てますそれから柔道と書きます道とは道ですウェイですね英語で言いますどういう意味かこれは柔道の試合や道場で培ったことを普段の生活や日常生活で生かすだから道とついているんですどういうことか極めて分かりやすく言いましょう道場ではきちんと相手に礼ができます挨拶ができますしかしこれを道場以外家庭とか教室でできなかったらこれは本当の柔道ではない柔道を通して体が丈夫になる精神的にたくましくなるあるいは相手と思いやる心ができてくるとしたらそれを日常生活で生かすことです電車やバスに座っててですね年配の方が来られたらどうぞだって体が丈夫なんだから重いものを持っている人がいたときに持ちましょうかあるいは困っている人に何か私にできることありますかそういうところでですね柔道で通して鍛えた
体や心を生かしていく、これが柔道を創始した加納治五郎師範が求めたものです。柔道選手としては私は世界のトップになりました。でも私が本当の柔道家になれるかどうかは、これからの柔道人生の中でその柔道を通して学んだことを日常生活や人生で生かせるかどうかです。多くの人と力を合わせたり、相手を思いやったり感謝したり、それから失敗しても挫折しても何度も立ち上がってまた目標に向かっていったり、全部柔道の中で学んできたことです。そういうことを人生で生かしてきたときに、私は本物の柔道家と言えるんじゃないかなと思ってます。強さだけじゃない、そう強くなったものを日常生活人生で生かす、このことを創設者は求めています。私が大変尊敬しているプーチン大統領、柔道が大好きな方ですけども、プーチン大統領は柔道の心というものを人生の中で大変うまく生かして発揮されていると思います。私もですね、柔道の精神を人生で生かして人生の勝利者になっていきたいと思っています。Сядь чуть в сторонку, потому что голова. Я вам уже сказала, что вот есть совершенно такой потрясающий прием Симевадзе, который фишка господина Ямаса, Знаете, в принципе, как бы это все не очень сложно, Да, войти вот в этот. И я хотела бы, чтобы вы посмотрели то, что действительно хорошо. Даже если вы сейчас будете думать, а ну это я уже видела, это я знаю, лучше посмотрите, как он это делает. Потому что в мире лучше него не будет. Да, кто у нас? Нет, а не большой. Побольше. Вот побольше здесь. Ну, この位置から締めてましたけども、分かりにくいので、でこれでここに畳があると思って、значит думайте, представьте, что татами он так, он сейчас сидит, но он лежит. 私が選手の頃は、私の友人ライバル、ハビル・ビクターシェフさんとか。Когда мы с ним встречались, Бирчев сам, Бирчев сам, Хабир, Хабир, только Бирчев сам. А Величев, да? Только, винна, наша семья то учили их лет, говорю. Они меня все просили, чтобы я бы им показал и научил их вот этому приему. Думаю, давай лайбарис, гомен на сайте. Так, я им сказал, говорю, люблю вас как родных, но нет. Ну, вот если бы сказать, я вам сейчас я не могу сказать, деньги это кто у нас. Ну теперь уже могу со спокойной душой всем вам показать, я уже давно уже не. Это очень здорово, это очень хороший прием. Думаю, еще они замкнуты. Но жестокие. Извини, друг. Ну просто, очень просто. Значит, он лежит. Спокойно. 私の締めは顎を引いてても関係がないんです。То есть обычно так делают, а в моем случае подбородок не имеет никакого значения. Сейчас. Поинт は3つです。Значит, почему? Три фишки. この
指先の内側、これがですね、これを一番大事なポイントに当てるってことなんです。Значит, это уже все поняли. Вот палец надо в какую-то очень важную жизненную точку. Что на артерии? Ну да, и уже все, никакого. Вот здесь есть, вы знаете, да? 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 Плохо, да? この頸動脈のここにですね。Так, вот эти вот точки. ここにこの自分の内側の手を。Значит, вы туда тычете вот этим вот пальцем. ですから、顎を引いても引いてなくても関係ないんです。И тут уже все равно подбородок внизу, где подбородок. ここに当てます。Значит, так, понятно, да? これで多くの人は日本人も締めるときには下に締めに行きます。Очень многие японцы, даже наши, значит, они вот делают так, тычут, да, а потом у них рука идет вниз, они вниз руку, соскальзывает рука. А я, у меня не соскальзывает. Знаете, такое ощущение, представьте, у меня шомпол, да, вот как будто я представляю, что у меня шомпол в руках. ですから, これを。Мальчик, родители есть? Взрослый. У него двое детей, скажите. Я думаю, что много. Значит, что пытается чаще всего, и наши в том числе, значит, противник начинает убирать свой подбородок, да, ближе, а пытается, мы пытаемся, значит, свою руку подвести под подбородок. Так, не волнуйся, я сейчас буду делать, так, спокойно, спокойно. Значит, то есть нельзя внешней стороной, обязательно внутренней стороной. Поняли, да? Вот так. Значит, если вы вот так будете пытаться сделать, то не войдет в ту точку, которую нужно. Значит, сперва, тоже важный момент, сперва боком, а потом вы поворачиваете руку. Я вам должен сказать, что очень многие японские спортсмены, может быть, секрет открывают, именно так выигрывали. Еще раз повторяю. Два момента. Знаете, вот в эти места. Это, кстати, можно даже на себе проверить. Самые неприятные ощущения. Значит, вы вот этим внутренней стороной входите внутренней стороной. Значит, он тоже ему показывает, что если вот так делать, вот так, то не войдет. Значит, входите так, а потом переворачиваете. Больно, да, он там спрашивает? А потом уже? И очень медленно. И третий момент. ここでこれを持ったらダメなんですね。Вот так нельзя. ここで手首を返して奥を持つんです。Вот так, смотрите, видно? で、これでこの持った手首を返すだけでもう閉まるんです。И как бы закрываете, блокируете. 多くの人はここで ошибка, очень これを持ちます。То есть мы... でも、もっと奥を、この手を手首を返して、奥を持つと、引かなくていいんです。Можно не тянуть и не дергать. このまま手首を返すと。ですね。И поворачиваете кисть. じゃあ、少しね、応用したいと思います。応用。ですか？こうやって防いでるでしょ？Так, защищается. Нет, там встречай ладошкой вот так вот, да, да. Кое-что. Если он так сделает, ты говоришь,
естественно, тогда ручка туда не пойдет. Значит, что надо делать? Сперва вы его убираете руку, естественно. И блокируете на его же теле. Очень важно вот это место чувствовать, то есть найти это место. Если он начнет вот так голову склонять, есть другая фишка, тоже не проблема. Значит, вот это очень важный прием. Вот это очень важно, потому что его надо блокировать левую руку, чтобы он не мог защититься. Чтобы он не мог вообще двигаться. А то. И затем уже то, что я говорил. А если я голову склоню? А вот он сказал, что если он склонит голову, то уже другой какой-то прием. Не знаю, пока. Ходя на втер. Оку. Вот. Значит, лучше, чтобы рука те, карено, укено те, главное, чтобы обратите внимание, надо, чтобы рука не двигалась, ваша рука, чтобы она. Значит, если не получается, вы считаете, тогда отпускаете руку и держите, и захватываете его за кивану. Повыше, перехватываете. Может, мангайте. Если. Тоже не получается. Соромама, он до хантайгау, станет кива. Если это не получается, тогда за другую полу. Вот я считаю, когда я говорю, вукива, вукхудо. Значит, чем больше он будет пытаться что-то сделать, тем больше у меня будет захват. Попадает. А? Уже попадать будет в ситуацию. Да, да. Значит, вот еще один способ. Значит, если он глубоко захватил, то снизу, то есть снизу надо захватывать. И как бы рука блокируется, закрывается противника. Не сопротивляйтесь, не сопротивляйтесь, молодой человек, хуже будет. Значит, если глубоко его... Возьми хорошо за хватит. То снизу. Нет, снизу. То снизу. Вот эту руку возьми. Асакирепа? Если не очень... Вот эту руку возьми, которую... Только вот повыше, локоть к себе, да? Можно так попробовать? Курю, я ты мой ученик. Йоцумбайн тогда... Значит, вы смотрите, если он так будет себя вести, то все. Как раз то, что нельзя ни в коем случае, чтобы он активно тихо. Там все сказали. Там все сказали. Там все сказали. Не рассказывайте им, как защищаться. Они знают. В данном рейсе, когда мы будем скамоваться, то мы будем... Значит, у нас мы это тоже, это обычное дело, мы тоже во время наших тренировок это тоже прорабатываем. Здесь очень много всяких моментов, вы сами понимаете.私の経験から言って、締めの基本として、下に行くよりも、просто по моему опыту, вот самое мое... 下に締めに行くよりも、この一番、вот семи вот этого, да? Не снизу то, что вот мы с вами говорили, да, по подбородок, а вот эта точка. Вот. По моему опыту, это самое эффективное. Значит, еще раз повторяю, да, прямо нельзя. Сперва вы боком входите. Да, рука большая, она просто не войдет в эту точку. Сбоку поворачиваете, кисть выворачиваете, уже как он говорил, как шомпол. Второе. Глубоко. Рука подлезет. Это.
Знаете, очень хорошо, что вы пишете на видео, потому что сейчас, конечно, это было бы здесь невозможно посмотреть, попробовать. Вы посмотрите потом по видео, и вы лучше поймете. Насколько я поняла, здесь слишком много слов ваших любимых. Значит, у меня были случаи, когда удавалось во время вот реальной схватки человеку уйти, противнику вот от этого приема, но поскольку за этим следовало что-то другое, то... Что следующее? Потому что да, я его вводил, допустим, противника вот в это положение, и опять этот прием пытался применить. Ну как? Давайте чуть-чуть попробуем. Время на вазы закончилось. 30 минут прошло. Давайте посмотрим.